Залишки на рахунках держказначейства впали до мінімальної межі за останні 10 років. Лише 400 мільйонів гривень. Зазвичай ця цифра дорівнювала 4 мільярдам. Нафтогаз вже тиждень шукає гроші, щоб погасити борг Газпрому у 800 мільйонів доларів. Є безліч інших прикмет фінансової бюджетної нестабільності. Продовжити розмову про фінансові перспективи ми запросили народного депутата України, першого заступника комітету з питань економічної політики Сергея. Сергія Федоровича Кальцева. Вітаю, Добре. Сергій Федорович. Якщо все ж таки Україна не зможе домовитися з МВФ про нові кредити, наскільки це критично для фінансової стабільності країни? Кредити МВФ для нас предпочтіли, тому що першу це дешеві кредити, і вони являются сигналом і для остальных потенціальних кредиторів, і соответственно для інвесторів, які готові вкладати деньги в Україну. Тем не менее, я не считаю, что это критично до такой степени. Свободные деньги на мировом рынке есть. И основная задача все-таки прийти к тому, чтобы взять недорогие деньги. Потому что в условиях стагнирующих рынков, конечно же... Украина, как экспортно ориентированное государство, нуждается именно в денежной поддержке. Тем не менее, в отличие от других государств, Украина за эти два года дала более 7 миллиардов долларов, в то время как все остальные берут в кредит. Конечно же, правительство занимается тем, чтобы искать и ищет альтернативные источники получения кредитных средств. Это и переговоры с Китаем и другими странами и с определенными фондами. Но я еще раз заострю внимание на том, что кредиты для МВФ для нас предпочтительны, но не критичны. Мы знаем, что вымоги МВФ щодо сокращения социальных вытрат є дуже жесткими. Чи реально взагалі их выполнение? Правительство многое сделало для того, чтобы все-таки получить кредиты МВФ. Но есть принципиальная позиция. Первое это поднятие тарифов для населения. Мы прекрасно понимаем, что зарплаты, пенсии, другие социальные выплаты, которые получают наши украинцы, сегодня недостаточно для того, чтобы в полной мере оплачивать э, э, те тарифы, которые нам предлагает МВФ. Поэтому государство несет на себе эту социальную функцию и выплачивает разницу в дотациях. Вместе с тем правительство рассматривает возможность поднятия тарифов, но при одном условии. Должна быть адресная денежная помощь социально несощенным словам, слоям населения. Те люди, которые чувствуют себя материально достаточно независимо, после определенного скажем, превышения порога потребления там, газа в данной ситуации, если мы говорим о газе. Такие механизмы они... Сегодня этот механизм находится в стадии доработки. И весьма вероятно, что в перспективе мы можем к этому прийти. А чьи есть какие-то конкретные сроки? Конкретных сроков сегодня нет. Но правительство работает над этим. Я еще раз хочу подчеркнуть, что шаги правительства будут взвешенными, сбалансированными, и ни один украинец не пострадает. Но сегодня вопрос, и в ближайшее время, о переходе на новую форму оплаты, Пока не стоїть. Уверен в том, що пока правительство не знає достойные механізми, не будет повышення цін на тарифы, на комунальні тарифы. Пане Сергію, підписання угоди про асоціацію і надання кредитів МВФ. Наскільки ці речі є взаємопов'язані? Конечно же, подписание угоды с европейским сообществом даст нам возможность, может быть, в большей степени претендовать на кредиты МВФ. Но не более того. Есть много вопросов, которые сегодня решаются, да? хотя большая часть их решены. Вот. Но это не является тем критичным условием, после которого мы получим именно денежную помощь. Дякую. Нагадаю, что мы спілкувалися с народным депутатом Сергеем Федоровичем Кальцевым.